Гучні пострелы, вибуху, чорний дым, сирена та термінова евакуація. Головне управління обласної нацполіції намагалися захопити бойовики. На щастя, не справжні, але завдяки постійним навчанням правоохоронці готові, в разі чого відбити реальну атаку. Для того, щоб сотрудники полиции были готовы к будь-яким действиям провокаціям, как со стороны боевиков, как и из других лиц, заинтересованных взорвать ситуацию в районе Донец, на территории Донецкой области, для этого проведены эти учения. Учения проведены приближенными к боевым действиям. Сотрудники полиции использовали патроны холостые, имитирующие средства, взрывпакеты. Очень сложно было работать против стороны, которая защищалась. Все было сделано очень качественно, особенно когда подошел БРДМ. Ну, шансов у нас уже не было.